сцену выходит Селена Максимова, которую мы любим, будем просить и жаловать. Имя Селена, мама придумала мне до рождения, но ее паспорт, но мой паспорт на другое имя, потому что бабушке оно не понравилось. Посмотрим, кто победит, Селена или то, что понравилось бабушке. Бабу, просим на сцену! Какая модная! Всем привет! Меня зовут Селена Максимова. Это первое мое выступление в Москве. Раньше я очень давно выступала в Томске, и 7 лет я уже не выступала. Там я, конечно, делала себе на голове такие вещи интересные для выступления. Перформансы. Вот. Я предлагаю вам сейчас по возможности закрыть глаза и погрузиться в некоторую медитативную атмосферу. Это будет необычно. Я постараюсь сделать так, чтобы вам понравилось и было приятно. Я знаю, что порвется. Порвется, где тонко. Порвется, что без веры, а значит, неверно. Порвется, где земное, как слабая мышца. Да, я глупая мышка, но во мне неземное. Скажи, зачем столько спать, если можно проснуться? Подняться и встать, слыша запах природы, дыхание слыша, фиксируя воздух в легких, попадая в ноты жизни, не думай, кто ты, а с дыханием жизни попадешь во все ноты, поднимешься, справишься, станешь взрослее, отволнуешься. Отпечалишься, и за годы нелюбви ты полюбишь за прошедшее время. А зима согревает сердца в теплых норах. Посмотри, как внимает тебе жизнь. Все затихло. Дыхание, полночь нам дается настолько, насколько для нашей полноты выносимо. От добра до добра, сколько б ни было злого, неприятного, стыдного, предательских мыслей, отболит и отскочит каждый рот его слова. Нам дано, что даем, возвращается быстро. Я знаю, что порвется. Порвется, где тонко. Порвется, что без веры, а значит, неверно. Порвется, где земное, как слабая мышца. Да, я глупая мышка, но во мне неземное, и в тебе неземное. Следующее стихотворение про любовь. Расколдуй мой огонь. Я молюсь о душе потерянной. Не забудь эту боль нелюбви от ошибок ветреных. Да, все это перемелится на ветряных мельницах. Да, все это рассеется, новые плоды просеются, и снова будут мельницы. Становись, это лечится. Ты не будешь привидением. Я создаю провидение. Если тебе так трудно, душа моя, посиди минуту.
темноту, согрей свои страхи, как будто им даришь тепло, даришь тепло. Признай, что они были важны, чтоб вывести день вчерашний. Скажи им спасибо пока что, и станет светло, станет светло. Разбирай по частям опыт свой, не сотрется временем. Разжигай свой огонь, признавай силу намерения. Да, плохое тоже сбудется, если думать и мучиться. Полюби, и все получится. Верь, что удача — это случай. И если заблагорассудится, все исправится к лучшему. Сохрани свое лучшее. Все известны ключики. Если тебе так трудно, душа моя, посиди минуту, согрей свои страхи, как будто им даришь тепло, даришь тепло. Признай, что они были важны, чтобы вывести день вчерашний. Скажи им спасибо пока что, и станет светло, станет светло. Люди встречаются с нами. Люди случаются с нами, как события, как открытия. Мы их можем видеть глазами, но то, что мы видим глазами, на любителя, на любителя. Я знаю, что кажется это бездушным, когда ты упал, и тебе очень нужно туда, где уткнешься, в родную подушку, укроешь свою охреневшую тушку от несправедливости, цепи событий. Пока смысл их невозможно ценить, одобрять то, что есть. Ты так выбрал в зачатке, теперь ты в кино на своей же сетчатке. Я знаю, моя музыка все переиграет, и струны натянет. Нет никакой обузы здесь. Давай полетаем, давай полетаем. Мы целая вселенная. Мы эти фракталы невидимой нити. Не можем быть неверными. Мы правильные числа и знаки событий. Люди мерцают словами, не обнажая все грани поведение. Где я, где не я? И что было бы между нами, были бы мы не словами, а ощущениями, чувством из себя. Но связаны мы неосознанной нитью фрактальной вселенной. Она бесконечна, и связь не порвать. Это так необычно, как жизнь не была бы цинична. Я знаю, моя музыка все переиграет, и струны натянет. Нет никакой обузы здесь. Давай полетаем, давай полетаем. Мы целая вселенная. Мы эти фракталы невидимой нити. Не можем быть неверными. Мы правильные числа и знаки событий. Спасибо, Селена. Ты подарил нам столько нежности, тепла и какой-то светлой боли, что это останется с нами. Еще раз бурно поаплодируем.